Святочный настрой протягивает пановать на улицах Бярозы и ближайших вёсок. А все тому, что уже несколько годов за пор в районе проводится конкурс на упрыгоживание будинков и сумежных территорий. Конкуренция организациям и предприемствам складываются и особные подворки. А все разом перетворяют свой город указку. Как сегодня выглядая Бяроза, глядим далее. Коли зорки запаливают, значит, это кому-нибудь потребно. А вот в Берозовском районе только зорками выросли не обмежевываться. С надходом вечера Берозовщина не зникает он с уроку, а наоборот, горыть, переливается и зяя разнокалеровыми огнями. Сами Берозовцы такому святочному осветлению только рады. Вы знаете, очень нравится. Все такое яркое, красивое, особенно вечером, когда с детьми выходишь, просто... Очень хорошо, очень нравится. Ёлка елка до сих пор сейчас красиво мигает, очень красиво огоньками. Город вообще весь так вот красиво очень приукрасили. В этом году действительно было красиво украшено э, вот эти вот звезды. И вечером красиво проехать. Елка очень красивая, пышная. упрыгожваць бярозу і раён сталі яшчэ ў 2008, калі на ўзроўні мясцовых уладаў абвясцілі аб конкурсе. Тады ж стварылі і камісію, якая падводзіць вынік. За ш 6 гадоў тут зрабілі нямала. По итогам навагодняе афарблення 2014 -го года 32 нашых суб'екта. получили призы. Это в самых разных номинациях. Среди промышленных предприятий, строительных, сельскохозяйственных, среди сельских советов, среди учреждений образования, здравоохранения, культуры, торговли. конкурс конкурсам, а ўпрыгожыць сваю тэрыторыю ўжо стала справай гонару. У бярозаўскім раёне кожны сам стварае сабе свята. Дэкаратыўныя формы і разнастайныя варыянты асвятлення вуліцы старана прадумваць. Гэты год каня сам падказаў галоўных героях святочнага ўпрыгожвання. Дарэч, як азначылі ў рай Свеце, тых хто жадае прыбраць да рук або разбурыць святочнай ілюмінацыі, з кожным годам становіцца ўсё менш. Вось так тут ствараюць прыгажосць і ёй жа прыгажосцю павышаць культуру грамадзян. Катерина Булатецкая, Александр Сивицкий, областные новины, Бероза.